Перед вами на столе стоят продукты, ряд продуктов. Вам нужно будет приготовить блюдо, которое я загадала. Хочу пожелать нам с Алексеем, чтобы мы отгадали загаданное блюдо. Готовить без слов. Без слов, да, тяжеловато. Вы можете общаться со мной, друг с другом на разные темы. Касаемо еды, вам нельзя будет говорить ничего. Скажи, у тебя есть к Саше какое-то недоверие, что, возможно, он сделает не так что-то? У Что меня сказать? масло горит. Да, и сюда. Что не так? Среди представленных продуктов будет один инагент. Продукт, который случайно забежал сюда и будет спутывать все ваши карты. Моя мысль проскочила о том, что можно было бы какие-нибудь гнездышки приготовить. Говорит, так у нас картошки нет. Я хотел приготовить плов, но не получилось. Просто Почему ты спросил, на сколько порций уже после того, как закинул макароны? в команде было работать легко. Как будто бы в бизнесе третий год. А сложно ли было угадать блюдо? Блюдо я угадал, в принципе, сразу. Ничего себе. Вкусно без слов.